Давайте к новогоднему празднику сошьем вот такой носочек. Выкройка у меня вот такая простая. Выкройка по высоте 25 сантиметров. Длина носочка 22 по стопе. Вверху ширина 12 сантиметров. И толщина носочка 9. Манжету я выкраивала по ширине верха и с прибавкой 2 сантиметра на подгиб. Переходим к раскрою. У меня это остатки от скатерти. Вот такие красивые олени на клетке и тоже лоскуты красного цвета. Я этот кусочек разрезаю для того, чтобы перевернуть одну сторону и чтобы рисунок у нас был сверху вниз, а не наоборот, одна сторона. Вот, складываю вдвое, лицом к лицу, и обрезаю с одной стороны кромку, чтобы не ошибиться в раскрое. Берем нашу выкройку, прикладываем так, чтобы у нас со всех сторон было достаточно припусков. Я оставляю по 5 миллиметров, этого в принципе достаточно. Выкройку можно положить по косой, по поперечной, как угодно. Ткань довольно плотная, поэтому никаких растяжений и провисаний не будет. Обводим нашу выкройку и теперь вырезаем. Не забываем про припуски. Со всех сторон я оставляю по 5 миллиметров на сборку. Так, теперь нам необходимо выкроить носочек. Взяла лоскуток, разрезала его для удобства. Так, нахлест делаю 1 сантиметр. Отмечаю этот сантиметр ручкой. И теперь сверху прикладываю лекало. Здесь у меня немножко не хватает. Поэтому я немножко назад сдвигаю носочек и обвожу. Обязательно просмотрите, чтобы у вас везде были припуски для сборки. Так, вырезаю. Готово. Теперь следующий этап – это у нас верхний подворот из красной ткани. Подворотик здесь, в принципе, он просто прямоугольный. Я убираю здесь кромку. Кромки, в принципе, всегда убираю по максимуму. Вот, вырезаем 2 прямоугольничка. Я вырезаю 2 отдельных прямоугольника, но если у вас позволяет ткань, то вы можете сделать 1 цельный. Так, готово. Переходим к шитью. Собираем сначала основную часть носка и вот эти наши отрезные носочки. Мы оставляли сантиметр, но если разделить на вдвое, это получается по 0,5 на шов. Так, 1 и 2. Готово. Обрезаем все ниточки, чтобы они нам не мешались. И те, которые висят тоже. Переходим к следующему этапу. Обметываем на оверлоке, либо на машинке зигзагом наши швы. Заодно и обметываем наши будущие отвороты на носках. Только с одной стороны. 1 и 2. Готово. Возвращаемся к нашей швейной машине и начинаем сборку. Начинаем сборку с передней части носка. Это важно. Сейчас поймете почему. Также строчим на 5 миллиметров от среза. Вот здесь, где швы у нас, я раскладываю швы один в одну сторону, другой в другую. Сейчас покажу. Вот здесь, видите, один в одну сторону, другой в другую. И аккуратненько, не спеша, сострачиваю весь носочек.
ткань красная немножко помягче, чем в клеточку, поэтому она требует внимания. Так, пятка. И вот здесь в конце, стоп, отмечаем 4 сантиметра от верха и строчим только до отметки. Делаем здесь закрепку и вытаскиваем наше изделие. Вот здесь нужно сделать насечку, вот такую, чтобы у нас вот эта вот часть могла отогнуться. И мы теперь обметываем на верлаке наш носок. Не торопитесь, на изгибах очень легко проехать мимо. Так, и аккуратненько заканчиваем. Отлично. Возвращаемся к нашей швейной машине. Ну да, нитки обрезать. Фетиш. Так, все везде попали, все везде красиво обметано. Так, теперь стачиваем наши отвороты, если они у вас не цельные. Также 5 миллиметров с закрепками обрезаем лишние нитки. Так, теперь внимание. Выворачиваем наш носочек. Расправляем швы, так, чтобы он у нас был хорошо вывернут. Здесь есть особенность. Нужно строчить не с лица, а с изнанки. На изнанку прикладываем наш отворот лицом. То есть у нас должна быть сложена изнанка с лицом. Серединку, если у вас отрезной отворот, серединку нужно приложить к передней серединке, к переднему шву нашего сапожка. Я подколю иголочкой на всякий случай, чтобы ничего не съехало. Вот, теперь протягиваем вперед верхний слой ткани. Не торопитесь, здесь важно, чтобы все совпало. И также на 5 миллиметров. Напоминаю, что на этом этапе нужно сложить лицо отворота к изнанке носка. Складываем все аккуратно, прокалываем иголочками, если нужно, и дострачиваем до конца. Так, теперь нам нужно развернуть отворот и загнуть шов в сторону носка. Это важно, чтобы у нас вот эта отстрочка, которую мы сейчас проложим, она у нас не была на лице, только с изнанки. Поэтому строчим по носку и отворачиваем шов в сторону носка. Вот так. Уже у нас вид приобретает наш носочек. Так, работаем теперь вот с этой частью. Берем любой шнурок, ленту, что угодно. У меня просто киперная лента ХБшная. Ее я использую в качестве петельки для этих носочков. Вкладываем ее в эти 4 сантиметра и начинаем строчить вот с этого места, прям с уголочка. И идем прямо, застрачивая весь наш отворот. Начинаем также с закрепки. Делаем закрепку на петельку, которую вложили вовнутрь, чтобы она у нас не выскочила. И строчим до конца. У меня тут немножко не совпало, но бывает. Отрезаем лишнее
И сейчас закладываем подворот на отвороте. Те самые 2 сантиметра, которые мы прибавляли для вот этого подворота. Отстрачиваем все это дело на 2 сантиметра. Можете строчить с лица или с изнанки, как вам удобно. Ну, мне удобно с изнанки. Лишние ниточки. Так, заканчиваем, пройдя по кругу. Как всегда, закрепка. Убираем лишние нитки. Если что-то вылезло с открытого среза, тоже все срезаем. Так, ну и что, финалочка, смотрите, у нас отворотик вот такой хорошенький получился. Все расправляем, выворачиваем и на утюжку. Обязательно выталкивайте швы руками, пальчиками, потому что они могут некрасиво заложиться вовнутрь и испортить форму. Так, все проконтролировала, все вытащила. Теперь проглаживаем наш отворот, и все, практически все готово. Где наша петелька? Вот петелька, вот носочек. Вот такая красота. С наступающим, мои дорогие!